Милая, как ты думаешь, куда он мог поехать? Мы его вернем и заставим как-то решить эту проблему. Извините, Энджи тут, в офисе. Мы можем тебе подогнать все, что пожелаешь, милая. Подушки безопасности, хромированные обода. О, привет. Привет, Карм. Извини, я вам помешала? Я приехала за сертификатами на бесплатный ремонт машин для аукциона.